Щоденна оперативна нарада відбулась 26 серпня у міськвиконкомі на черговому засіданні. Звітували про стан справ у основних сферах життєдіяльності Слов'янська. Так, відділ архітектури подав цифру у 120 об'єктів, які разом із БТІ та управлінням капітального будівництва обстежили за минулий тиждень. В суботу працювали бригади БТІ продовжували обслідування вчора. понеділок, бригади працювали архітектури. Сегодня тоже с утра сейчас выезжаем, продолжаем эту работу. Проблема заключается в том, что э, объекты обследования находятся очень разбросанные. Поэтому максимально, что могли, сконцентрировались. Три автомобиля на линии, 10 человек сейчас у нас. За э, понедельник-пятницу более 120 объектов было обследовано. Думаю, что сегодня-завтра... В крайнем случае, еще один день понадобится, чтобы полностью завершить весь город. Но опять же, это не полностью будет, так как люди подходят и подают заявки на обследование и сейчас продолжают. То есть придется все равно возвращаться еще и на Семеновку, и на Северную, и на Черевковку, там где уже полностью эти вопросы, как бы казалось, обследованы. Но это уже единичные будут случаи. Сначала мы вот это по спискам, которые были ранее утверждены и предоставлены, заканчиваем работу. И затем уже будем, так сказать, по ходу в рабочем порядке продолжать этой работу. Паралельно постало питання про складнощі у роботі управління кап будівництва. Віктор Вінніченко звітував про нестачу коштів і можливий крайній захід зачинення УКБ. Головуючий наради ради, запропонував об'єднати зусилля із ЖКГ, аби продовжити роботи по обстеженню зруйнованих об'єктів. Далі звітувала медична сфера, де зараз ідуть процеси відновлення і збільшення задач. Значительно збільшилось кількість визовів на виховоттічені минулої неділі на дні в святого. усилили бригадой, ввели амбулаторный прием. Ну, то есть это является свидетельством и отражением большого количества Светы, находящихся, да, да. лиц, находящихся в Светогорске. То есть такого, такой востребованности медицинской помощи, медицинской помощи в Светогорске у нас в течение последних 10 лет не было. Пользуясь присутствием журналистов, хочу сказать, что мы перешли на новую систему обеспечения инсулинами больных диабетом, инсулинзависимых. Сейчас выдается не инсулин, не флаконы и картриджи, а выдаются рецепты. И одоваривание этих рецептов, рецептов проводится в 80-й аптеке. Лица переселенные получают те крохи инсулина, которые у нас остались, с учетом того, что на них пока еще у нас средств нет, мы вот из оставшихся резервов обеспечиваем лиц переселенных инсулином. С сентября месяца нам Переведут средства для отоваривания этих рецептов, и тогда уже лица переселенные, которые встанут на учебные, на медицинские учреждения, тоже будут получать по рецептам. 432 человека на, лечатся в стационарах города. В общем, все идет в штатном решении. В родильном доме усиленно у меня ведется замена окон. Я хотел бы по объекту, если можно, чуть-чуть но э, единственный объект, где уже реально начаты ремонтные работы, это родильный дом. То есть зашло 55 окон, э, 200, э, 254 окна нуждаются в замене. вот первая партия уже зашла... Да, на этой неделе обещают вторую партию тоже 55 окон. Но мы надеемся, что родильный дом в ближайшее время закончится. Э, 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 ремонт замена окон, вернее, закончится. Но все остальное пока... А что у нас с рождаемость? Значит, рождаемость у нас, слава Богу, не очень снизилась. Это радует. Мы так надеемся, что демографическая ситуация не очень пошатнется. Ну, рожают девчата в, Николаевке. Вот сейчас уже Николаевка заполнена полностью. Сейчас мы уже осваиваем Краматорск. У свою чергу тепломережа та місь газ продовжують відновлювальні работы та підготовку до зимы. Ну, в общем, продолжаем работы по подготовке к зиме. Крыши отремонтировали на котельных, за, за исключением одной, это Семеновка. Пока под вопросом и с материалами, и с деньгами трудно процент готовности к Академии. 85 процентов. По, на четверг прошу выделить вышку для чего? -то. Для заміни труби на детське котельні. в рамках засідання фінуправлінню міського виконкому було доручено відпрацювати схему збору коштів на потреби української армії. Згідно власноручних заяв, пропонується денний заробіток усіх бюджетних структур, у тому числі і владних, перевести на спеціальний рахунок для військових. Менше тижня до 1 вересня, і одне з основних питань готовність до навчального процесу. Біля шкіл виконують розмітку пішоходних переходів. Вчителі за Чуть підготовку класів хорошая хороша новость на Николаевке в третій школі приступили к ремонтним роботам. Вот. 1 сентября состоится. Сегодня будет областная коллегия департамента образования в Краматорске. Наше, наше представительство тоже туда едет. Ну и э, один вопрос, вернее, просьба к представителям МВД усилить патрулирование, потому что каждый день, каждую ночь, вернее, все больше актов вандализма. У своей доповеди Олександр Зубарев також висловив прохання посилити охорону закладів освіти, особливо дитячих садків, На чиїй території знов почалися нічні гуляння із алкоголем. Наприкінці наради до присутніх звернулась представник громади селищ Семенівка та Високоюванівка. Вивіз будівельного сміття, яке і досі не вивезло КТП. Начальник зведеного загону ДСНС пообіцяв взяти під особистий контроль.